Всем! Тема нашего сегодняшнего видео — это гул в передней части автомобиля, а именно ступичный подшипник. И чтобы понять, с какой стороны он гудит, делаем такие операции. Поддомкрачиваем автомобиль вот в таком положении, чтобы было поднято колесо. Заводим автомобиль и включаем третью передачу. И плавненько отпускаем сцепление. Из сцепления я выжал, и вот вы услышали гул. Вот таким методом можно быстро определить, с какой стороны гудит подшипник. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.